Здравствуйте, уважаемые подписчики и зрители нашего канала. Клубника, которая растет на одном месте не первый год, испытывает сильный недостаток в микроэлементах, поэтому ей требуется комбинированная подкормка, включающая несколько активных веществ. При взаимодействии друг с другом они восполняют недостаток в питании. Сегодня расскажу, как сделать хорошую подкормку для клубники. Ее можно применять до цветения, во время или сразу после цветения. Подкормка состоит из йода, марганцовки и борной кислоты. Помимо насыщения корней питанием, такая подпитка прекрасно защищает клубнику от разного рода вредителей и даже болезней во время цветения и плодоношения. Марганцовка добавит в землю марганец и калий, прогонит долгоносика, а также уменьшит в разы разного рода гниль ягоды. Йод, в свою очередь, укрепит иммунитет и насытит растительные клетки витамином С. Также он напрямую участвует в синтезе азота. Борная кислота работает как стимулятор роста и увеличения соцветий. Как видите, одни плюсы. А раствор сделать очень легко. Понадобится 10 литров прогретой на солнце воды, пол чайной ложки марганцовки, 10 капель йода и 2 грамма борной кислоты в порошке. Тщательно перемешиваем, заливаем в лейку и поливаем сверху прямо по клубнике. Даже если клубника цветет, ничего страшного с ней не произойдет. Сделайте 2 таких подкормки, когда клубника выбросит бутоны и когда зацветет. Следуйте советам и делитесь своими результатами в комментариях, а также не забудьте заглянуть в описание под видео. Там вы найдете ссылочки на лучшие садоводческие интернет-магазины. Всего вам доброго!